Корональные дыры — это области в солнечной короне, где понижены плотность и температура плазмы. Как правило, плотность в таких районах примерно в 100 раз меньше, чем в остальных областях короны. Эти области позволяют частицам солнечного ветра легче уходить в космос. Когда эти солнечные ветры сталкиваются с магнитосферой Земли, в ночном небе появляются огни авроры в полярных областях Земли. А вот во внешних слоях Солнца есть большие петли плазмы, которые поднимаются от поверхности Солнца. Эти огромные петли достаточно велики, они могут простираться на сотни тысяч километров и могут образоваться всего лишь за один день. В этом примере мы наблюдаем, как протуберанец, будущая петля, прокладывает себе путь из фотосферы в атмосферу Солнца.